Так, время 17.00. Початку е, штраф площадки виїжджає. Закінчився в них робочий день. Значить, штраф буде, буде вже не за день, а за два дні. За те, що штрафплощадку. А в кабінетах нікого немає. Отак роботує наші доблісні гаї. Спеціально задержують. Задержують час, щоб не могли забрати в течение дня транспорт, свій, який незаконно забраний. Спеціально тягнуть волину, щоб потім більше збирати грошей. Ось графіки роботи. О 18.00. Начальник штаб площадки працює. Люди ще виждали за мною. Нікому нічого не видають. Людей вважають за бидло. Тут ще один графік, Андо. Таке бидло, яке зібралось теж, Тому То що по-другому нас і назвати не можна. Тому що нас ганяють, як бидло, блядь, якісь тугаїчники, які, яких ми содержимо. За наші дологи вони отримують зарплату, блядь, і багатіють. Ну що, треба приїжджати завтра вже. Будемо завтра знімати, продовжати кіно. От наша власть зростений. что, хлопцы, разбегаемся? Да, ну да, что ж, Даже если она приедет сейчас полчаса, что уже приедет. Ты... А мы уехали, когда у него рабочий день закончится. Все. Не завтра не работает? Все, на завтра не работает? Ну, так вроде да. Вот получится два-три дня постоять, и вот и тебе выйдет, блядь, ты сиди, блядь. Ты сиди, тебе выйдет платить, блядь. Да. А -а -а. вот вот Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну ничего. Снімаємо кіно, це буде все в інтернет, буде викладувати, нехай люди бачать, як, як розводять простих роботяг, блядь, гаїчники, блядь. Наша власть розводить. Ну що тоді? Пойдемо завтра знімати кіно. Так, пожалуйста, напиши мне на бумаге, что вы отказываетесь мне давать билет. выдавать мопеда. Что вы имеете право выдавать вы мне билет. Вы... на каком основании? Напишите Это бумагу. Да, вы должны написать мне, мне бумагу, я, вы обязаны. Ну Это... как вы писать имеете? Дайте мне сказать, что вы перебиваете постоянно. А, ну давайте, давайте. давайте. Пятый кабинет руководства, гражданка Святослава Святославович. Он вам все объяснит. Пятый кабинет, опять идти, да? Мы Фетислав, будем писать Фетислав. тогда заявление на начальника милиции, что отказываетесь что? отдавать Мопед, я же, пишите, прощение, да? У вас нет документов на мопед. Как это нет? А это, это частная собственность, документы. Э -э -э, Соб... Девушка, это частная забирал... собственность. Понимаете, это, это частная собственность. Я забирал мопед. Это частная собственность. Я вам вы не отдаете, вы должны написать. Все, пошли туда, пишем заявление. Пятый кабинет. И вы? Идите пятки. ваше имя и хотят зарегистрировать в ну, у меня журнала нет, чтобы зарегистрировать. А им они... Ну, как фамилия ваша? Кравченко. Кравченко, на сибирке скоро. Потому что не дают мопед. Что дают ему мопед. Не дают. И... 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 Вам начальник подписал? Да, а то, ну, а, -а, а, то я и сказал, ну, так нет, ну подожди, начальник мне не подписал, а ну, но ну, я подаю скаргу, то что мне не дают, я должен начальнику начальника милиции подать, ГАИ, я должен подать, правильно? Так э, штрафплощадка, вам подписал начальник, при чем тут начальник ГАИ? Вам начальник ГАИ подписал? Отказ. А ту бумажку, да. Ну, да, идите на площадку, площадка нам не подчиняется. А, ну вы отказываетесь принять, да? Отк... Я Отк... даю. Напишите отказ, пожалуйста. Я еще раз вам говорю, я не отказываюсь вам, да оставляйте заявление. Тогда регистрируйте, пожалуйста. У меня нет журнала. Нет? Я не занимаюсь регистрацией. А кто наверное. занимается? Другой инспектор. А где фамилия этого инспектора, пожалуйста? Не надо со мной так разговаривать. Ну, я спрашиваю фамилию этого инспектора. Вы говорите, что? Дайте посмотреть. Прошу вас повернуть и властный транспортный засек Мопед Ямаха. Номер 6, это no. Кейки, был направлен на штрафную датчик 30.06. го и 0-го в прошу вас, помедуйте на письмо про причину ведьмого. На площадки нам его не отдают. Они не хотят зарегистрировать его, понимаете? У меня нет журнала на регистрацию. Он у Ликонцева. карты оставить, принять я могу. Но поставить вам номер. Номер поставить они не могут, Олег. Ну все, тогда просто раскрою. Сейчас зайдем в пятый кабинет. Что mm -hmm. он скажет? Тот, кто сказал, начальник площадки, сказал, зайду в пятый кабинет. Mm -hmm. он должен написать, там, на каком основании нас э, отказываются выдавать вам Ну балкет. все, тут ничего не делаем. Все, до свидания. А, Вы же попросили меня, выясните, сами уходите. Подождите. идем. Ж... Да. Там едет инспектор, инспектор, зарегистрируется. Сейчас может подъедет инспектор, зарегистрирует. я не понимаю, вы забрали у меня. Он меня говорит... забрала, ну да, все, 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 ладно, все, будьте. Ну вы сдаете, да, да, бумагу это, да. Так понимаешь, на бумаге есть вот это, что должны отдать. Мы пошли, а там не отдают. Ну, ну вот сейчас будем, да, выяснить. Бумаги еще есть, чтобы повернули, а то Да, бумаги, да, начальник... Нач... Понимаете, вот все, что катается на фигу, мы вам Помогу. поставили отметку. Да, поставили, да. Ага. Ага. Хорошо. Хорошо. Угу. Тут подъедет инспектор. Угу. Спасибо. Даже тут сказал, что кадает, да? А тут никого уже не знаю. Нет, тут тихо а, да, сюда. Да, да сезон. Тут на Вчера день не выдать. Мне, я хочу снять его. Что снять? Ну номер то будет. Да? Фотографировать, да. Сейчас, минуточку. Ну. Да, ти ги дякувам. Јас може да Само така. дякую

Да, на понял, понял, понял. Так что вы сегодня работаете, да? Вот график работ. Ага, ладно. Все, сегодня не работаю, сегодня не выдают. Значит, задержка шея на один день. Они вытягивают время, чтобы больше бабок сбить. Любят деньги наши ГАИ. Нашла площадку за все остальное. Все, прекращаю я съемку. Будем завтра дальше снимать.